Уже не первый год россиян упорно приучают к мысли, что все расходы по ремонту многоквартирных домов должны нести собственники жилья. Однако кардинальных мер до этого года не предпринималось, за исключением добровольного сбора средств на капитальный ремонт. Но все хорошее когда-нибудь кончается. В 2008 году на территории Владимирской области был создан фонд капитального ремонта многоквартирных домов, из средств которого при определенных условиях проводились ремонты жилья в разных территориях области. Например, в Радужном в 2013 был проведен капитальный ремонт 17 лифтов. Мы направили на капитальный ремонт 3,4 миллиарда рублей, это только бюджетных средств, без учета средств собственников. Финансовую поддержку 54 муниципальных образования, капитально отремонтировано 3717 многоквартирных домов, у нас их в области, ну это я потом скажу, и улучшили жилищные условия около 412 тысяч граждан. Это очень большие цифры, и поверьте, конечно, много нареканий, наверное, бывает их качеству ремонта, но тем не менее граждане почувствовали действительно поддержку государства. Вот именно, значит, при реализации этой программы. Но тем не менее фонд создавался как временная мера поддержки, потому что жилищным кодексом Российской Федерации определено, что именно собственники несут полноту всю ответственности за содержание своих многоквартирных домов. Если первоначально фонд капитального ремонта создавался как временный орган, то в 2013 он законодательно утвердился как постоянный в рамках формирования системы накопления средств на капитальный ремонт многоквартирных домов всего региона, что и было закреплено постановлением губернатора области и 121-м областным законом, где в том числе устанавливался и минимальный размер взноса на капитальный ремонт. Утвержден минимальный взнос на капитальный ремонт в размере 6 рублей 50 копеек с квадратного метра. Значит, сразу вот была в нескольких территориях, и думаю, что, наверное, у кого-то возникнут, наверное, такие вопросы, сразу вам поясню. Значит, мы сравнивали эту сумму, поверьте, этот размер взноса на капитальный ремонт, он у нас в стране варьируется от 5, там где-то вот в Питере, ну там до 20 рублей. Вот. Ну, наших соседей такой, ну примерно, где дома примерно такого же износа, установлено в Калужской области 6,96, в Костромской 6,70, в Московской 7,30, Тверская и Ярославская область 7,70 с метра квадратного. Наш расчет, мы очень долго делали этот расчет, и мы отталкивались, многие оттолкнулись от размера федерального стандарта, который устанавливается для межбюджетных отношений ежегодно для каждой области. Вот. У нас размер регионального стандарта на 2014 год установлен в размере 6 рублей 50 копеек, 6 рублей 30 копеек, мы установили 6,30, мы установили 6,50, и, значит, расчет этот прошел серьезное очень экономическое обоснование. У нас занимались расчетом специалисты, которые работают в граждан-проекте, это Центр ценообразования в строительстве. Они провели глубочайший анализ стоимости капитального ремонта средней, который у нас сложился с 2008 года, и расчет производился в соответствии с методическими рекомендациями Минрегиона. В конце 2013 года была разработана долгосрочная программа капитальных ремонтов, в которую включены все многоквартирные дома Владимирской области, кроме ветхого фонда. До 1 марта текущего года собственники жилья на общих собраниях должны принять решение по способу формирования фонда, а их два. Первый способ – это специальный счет, собственный счет многоквартирного дома. Но он у нас на создание такого счета имеет право только товарищество собственников и ТСЖ, которые управляют многоквартирным домом самостоятельно, а не через управляющую организацию.
Понятно, да? И следующий способ формирования – это как раз фонд капитального ремонта. В фонде капитального ремонта также имеется возможность формирования двумя способами. То есть первый способ – это котловой, то есть денежки все идут в котел. И второй способ – это субсчет на счете регионального оператора. Владельцем этого счета является номинально региональный оператор, если вы примете такое решение, но всю ответственность за ведение этого счета, за отчетность перед Государственной жилищной инспекцией, за качество проведения работ, за выбор подрядчика и за последствия, которые, возможно, возникнут с банками, потому что если вы принимаете такой счет, то вы тогда такой способ ведения счета, то тогда вы же и определяете банк, в котором вы будете хранить денежки эти. Все лежит на собственниках. Поэтому нужно обязательно, перед тем, как принять такое решение, надо взвесить очень серьезно все за и против. Что, значит, какие плюсы при том, что вы примете решение о том, что деньги, так называемый котел должны перечисляться. Ну, во-первых, региональный оператор у нас уже будет определять банк. Региональный оператор как раз несет всю полноту ответственности за то, о чем я вам сейчас сказала перед этим, да? Таким образом, если за средства, перечисляемые на объединенный счет регионального оператора, ответственность несет фонд, то при создании персонального счета это возлагается на общественность дома в лице его избранного представителя. Много ли найдется желающих безвозмездно взять на себя эту ношу? Тем более, что при этом придется еще и отчитываться перед жилищной инспекцией, которая осуществляет контроль не только за расходованием средств, но и отслеживает техническое состояние домов. Значит, на общем собрании, если выбрали способ формирования на специальном счете, значит, должны направить в жилищную инспекцию в течение 5 дней уведомление о выбранном способе формирования фонда капитального ремонта с приложением заверенной копии протокола, справки банка об открытии счета в течение 5 рабочих дней, как я уже сказала. Также владельцы специального счета и региональный оператор обязаны предоставлять отчеты в жилищную инспекцию. Это ежегодно сведения о размере остатков средств на счете, сведения о поступлении взносов на капитальный ремонт, это ежемесячно, и отчет о целевом расходовании денежных средств. Жилищная инспекция будет осуществлять контроль за целевым расходованием денежных средств, как владельцев специальных счетов, так и регионального оператора. Казалось бы, предлагаются разные пути формирования счета. Но на деле, если у вас не ТСЖ, выбора практически нет. Поэтому остается только искать плюсы в оставшемся варианте – объединенный счет регионального оператора. Первый и самый основной плюс – это субсидирование капитального ремонта дома из регионального фонда, если денег еще не накопили. Кроме того, региональный оператор обязуется нести ответственность за страхование банковского счета, а накопленные проценты остаются на счете конкретного дома. Ежемесячно будет обновляться или, как выражаются специалисты департамента, актуализироваться долгосрочная программа капитальных ремонтов. Она будет все равно актуализироваться, и она будет видоизменяться по мере уточнения и предоставления более актуальных данных. Проблема в чем? В том, что у нас практически, за исключением, наверное, города Радужный, у нас практически везде данные технической инвентаризации очень устаревшие. Потому что, не знаю, как у вас, но в других территориях, такие там, как, даже Владимир, город, у нас паспорта там забытого 66-го года, технические. А что такое технический паспорт? Это единственный документ, который дает полную характеристику. То есть у нас взяты за основу формирования программы процент, пока, самый главный у нас критерий, это процент износа.
Контроль за накоплением и расходованием средств будет вести региональная общественная организация «Контроль ЖКХ», первичная организация которой создана и в нашем городе. Основные направления нашей деятельности – это первое – это непосредственная помощь жителям в конкретных ситуациях, связанных с ЖКХ. Вторая – это жилищное просвещение, то есть юридический ликбез, разъяснительная работа, что касается каких-то изменений законодательства ЖКХ. Третье – это выявление системных проблем и вынесение их на более высокий уровень. У нас созданы практически в каждом районе общественные организации, в том числе и у вас в Радужном создана общественная организация. Скоро, в феврале, будет создан областной общественный совет при губернаторе Владимирской области, куда будут выноситься более важные вопросы, связанные с ЖКХ. Отвечая на вопросы участников встречи, представители фонда и департамента ЖКХ не только проинформировали население, но и сами подчеркнули много полезного для работы регионального оператора. Что же касается жителей, пока еще население с недоверием относится к новому проекту, ведь вопросов остается еще много, гораздо больше, чем ответов.